И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Халрос. Сегодня мы будем играть в Метель. Это такая хоррор-игра, где надо сбежать от маньяка. Давайте начнем. Так, можем поиграть за Алана, Эмили, Юджина или Адель. Прятки в подвале маньяка, начало страшной истории, ночь в холодном подвале. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Ну, давайте перехитрим маньяка. Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел Пол. Так, как вы только что услышали, мы играем за Ауна. У него затянулась работа, он шел по лесу, потом увидел чью-то тень. Ему показалось, что он подумал, что это не оно. Но он, короче, пошевелился, тут убежал, и тот, короче, пипец, мы в клетке заперта. Отмычка. Так, Пора выбираться отсюда. я согласен. 4. Что? Капец. Ай, ничего не вижу, мне солнце светит. Это что? Газетка. Так, что у нас тут? У нас тут волторез. Тут ничего. Молоток. Черт. Ой. Так, давайте. Кстати, у меня маньяк. Поскорее вернуться в клетку. У меня маньяк, короче, этот в маске кролика. Не заметил, что я вылезал из клетки. Так, ждем маньяка. Маньяка. Ну, какой красивый. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все отлично. Так. Что у нас? Так, там какая-то записка была, давайте почитаем ее. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной вход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего я попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль: север, запад, восток и юг. Север, запад, восток и юг. Окей. 1, 0. Там я просто увидел, что 0. 1, 0, 5, 4. Так, удаляем. 1, 0, 5, 4. Открываем дверь. Просто я пока не хочу лифт поднимать, потому что у меня ничего нету для этого. Фоторез. Кирка какая-то. Так. Дверной засов. А, ну да, мы если будем сбегать через лифт, чтобы он нас не обнаружил, не сделал нам больно. Еще давайте воду сольем. Глаз додер. Капец, у меня много вещей. Что тут? Черт. Так, пока у меня есть время, это сюда. Ёпта. Так,
запереть. Выйди. Все, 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 все. Дальше мне не хватит смелости. А? Что? Так, погоди-ка. Что я уже сделал? Ну, вроде нормально все. Что-то здесь не так. Ну да. Кто открыл ящик? Не я. Какой ящик? А, ящик! Чертов ящик. Все, А, нет. Надежно запер... он меня опять закрыл. Тупой. Так, чувак, прости, но сегодня мы с тобой не будем пить чай. Вообще. Прости меня за это, друг. А, нет, подожди, еще рано пока. Там же что-то надо проломать киркой. А, еще мы тут дофига чего не сделали, оказывается. А что мы не сделали? А как шуметь? Чем можно пошуметь в этой игре? Веревкой? Кстати, давайте заберем вот эту штуку наконец-то. Гаечный ключ. Теперь у нас есть гаечный ключ. Отколупеживаем. Так, дверь закрыть. Панель выключить. Шкафчик закрыт, все закрыто. Даже назад можно закрутить. Нет, нельзя. Все. Второй раз, получается, не хочу. Черт, ящик. Черт, я испугался. Он мне что-то принес. Что это? А зачем это мне? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, нормально вроде. Да, включил свет в ванной. Видимо, показалось. Мне вот очень интересно, что у него там дальше идет. Но это мы никогда не узнаем. Он этого никогда не узнает, потому что мы сбегаем. Забираем отвертку. Блин. Это еще не все. Давайте отвинчиваем. Забираем рычаг. Ричард. У меня, кстати, осталась кирка, то есть она мне еще для чего-то пригодится. Ладно. У меня пропала отмычка. Куда делась отмычка? Ладно. Твою же мать. Так, это все-таки разбираем. Давай, назад. Ёпта. Макс? Привет, друг. Давай быстрее. Давай, быстрее. Вот именно. Я все там закрыл, поэтому... Ждем, пока он выбьет. Ждем, пока он крикнет ага. Пока. Пока, друг. Прячемся отсюда. Сюда. 5. 5. Пёсель. 5. 5, 9. Пёс. Тихо. 5, 9.
9. А, ладно. 5-9, и что дальше? И зачем ему еще эти цифры? Ладно, 5-9. А дальше сами. Хотя зачем? Тут ничего нету. Может, ты ж собаку сбежать? Ой, это что? Ладно. Тихо. Давайте пока не будем уходить. Погуляем. Стоит. Он в ступоре. Я вырвался. Ой, я черт. Так, поднимаемся по лестнице. Ура, рыбка. 8. 7. Давайте походим тут. Какой же дом большой, но сырой. Ужас просто. Привет. Эй, чувак, ну ты... А, ты закрыто. Вау. Ну ладно, бежим. Я хочу походить по пустыне. Что это? Ужас, ужас. Давайте просто походим, может, что-нибудь найдем интересное, секретное. Смотрите, что какая-то... А, ну да. Ага. Ага, поверим, мы бредятина. Короче, вот странный выпуск, ну, смотрите, мы сломали что-то. Или кого-то. Все, давайте бегать. Yes! Опять за 10 минут пришли. Ну вот что, оставляем... Не будем оставлять отзывы. Выходим в меню. Ну, на этом все. Спасибо за просмотр. С вами был я, Хлорос. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. На этом все. Спасибо за просмотр еще раз. И всем пока-пока. Потому что мы походили по метели. А, подождите. Мне же нужна превьюшка. Точно. Немного затянув. Простите, я забыл про это. Давайте. Нужно выбираться отсюда. Так что, на чем можем пошуметь? Вот этим. А, все равно запись я тут уже не оставлю, поэтому хочу хоть что говорить. Так. Молот. Твою же мать. Это я тут шумлю. Ага, мудак. Во-первых, нам нужен фон красивый. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Нет. Пусть вот как-то так. Так, смотрите, настройки. А, нет, тут нельзя интерфейс выбрать, ладно. Вот такой фон у нас. Сейчас он зайдет такой. Ага! Фон есть. Все. На этом точно все.